Купил я заднюю ступицу, так как у меня загудел подшипник. Отдельно сам подшипник купить не получилось, поэтому решил заказать целиком со ступицей. Не помню, что за бренд, врать не буду. Но такой, не из дорогих, скажем так. Ну, сколько проходит, столько и проходит. В любом случае, это лучше, чем ездить и гудеть. Также купил новые коврики сюда из полиуретана. Я, конечно, не очень их люблю, но других просто нет на Passat. Есть только ворсисты за большие деньги, но это более-менее бюджетный такой вариант, и с ними салон преобразился. Пришли мои скобы, только что забрал. Фирма ТРВ. Так же, как и амортизаторы, я решил взять именно этого бренда. Теперь можно собираться и ехать менять заднюю ступицу, эти скобы, и заодно амортизаторы по кругу тоже поменяем. Также еще заказал правое зеркало, ну сам зеркальный элемент, потому что он у меня перестал греться. Вот, а без подогрева как-то не ахти ездить. Пользуясь случаем, решил заказать колодки наперед и назад. Взял Ферадо красные. Я такие уже ставил на предыдущие свои машины. У меня с ними никаких проблем не было. Потому что те колодки, что стоят здесь в данный момент, они очень сильно пищат. Такое впечатление, как будто едешь на УАЗике. Это мне уже изрядно поднадоело. И теперь вот пришло время, скажем так. Ну что, весь скарб запчастей уже собран. Осталось доехать до сервиса и все установить. Я уже договорился, пока буду на работе, они все сделают. Ступица на месте, скобы на месте, передние и задние амортизаторы есть, колодки есть, полный комплект, ну и резинки вот эти, упоры тоже есть. Все, можно ехать. Забрал я машину из сервиса. Работ на 4700 получилось. В принципе, не так уж и дорого. Я ожидал, что будет более затратно. Но дело в том, что новости такие. Передние колодки я купил не те. Хотя я вроде бы заходил на сайт Ферадо и выбирал модель, двигатель. И все равно они не подошли. Но это ладно. Потому что здесь у меня спереди стоят еще неплохие колодки в плане износа. И диски тоже новые, поэтому пока что побегаю так. Еще какие-то звуки все равно остались в передней подвеске. Я пока сейчас ехал, по ровной дороге вначале не было слышно, а вот сейчас на каких-то кочках что-то гупает, причем с двух сторон. Не знаю, что это такое. Ну, рычаги у нее слабенькие, верхние, но еще до весны им ходить и ходить. Если сейчас покачать ее, можно услышать этот звук. Довольно жестко. Я даже не знаю, где это происходит. Кто-то за кого-то задевает. И, по-моему, это происходит не только слева, но и справа. Не пойму только, что это. Может, это... Да нет, вроде аккумулятор нормально стоит. Не похоже, что это в подкапотном пространстве. В общем, непонятно, что это такое. Надо звонить, спрашивать. Пока ехать недалеко до сервиса. Если что, вернусь. Потому что так дело не пойдет. Все, еду обратно на сервис, потому что звуки мало того, что не прекратились, так еще и добавились новые. Сейчас я попробую показать. Как это будет на камеру, я не знаю, но я думаю, вы услышите. Здесь, правда, дорога ровная. Сейчас мы съедем на более плохую. Там впереди еще лючок. Я попробую на него наехать. Где-то здесь.
почти не слышно, к сожалению. Сейчас мы съедем. Ну, такой неприятный стук. Вот. Вот слева сейчас было и справа тоже. Он меня попросил заехать после работы. Прям очень сильно. Неприятно. Значит, поговорил я с мастером. Ждет он меня послезавтра. Будут исправлять этот косяк. Не то чтобы это косяк автосервиса. Проблема, скорее всего, в запчастях. В первую очередь в этой резиновой опоре верхней. Ленфердер, что это я покупал. Те, которые здесь стояли, уже были плохие. Слева там у меня стучок был. Если вы помните, в первых видео, когда я на нем ездил, стук проявлялся. То в данном случае при замене их на новые, стук вообще теперь отчетливо слышен с двух сторон. И это не металл об металл, а именно резиновый звук. То есть вот эти опоры как-то бьются об верхние чашки, где рычаги крепятся верхние. Ну, в общем, как-то так. Я так не видел в разобранном виде, как это все выглядит, к сожалению. Но те, кто и на этих машинах ездят, они в курсе, что вот эти резиновые опоры часто от времени продавливаются и стук возникает. В моем случае это проблема из-за того, что, наверное, не те опоры я купил. Скорее всего. Хотя мне казалось, что они одинаковые. Возможно, просто я ошибся при заказе. Вот сейчас это очень слышно, я прям не знаю. Стараюсь ехать медленно, но никуда не денешься от этого звука. Он оглушающий просто. Гупанье очень слышно. Ждем до послезавтра. Пусть что-нибудь придумают. Скорее всего, как сказал мне специалист, будут что-нибудь подкладывать. Не знаю, правда, что и как это вообще будет в конечном итоге. Трудно сказать. Потому что менять эти опоры, то есть надо заказывать их, ждать, пока они придут, устанавливать. И какие заказывать, я, например, не знаю, чтобы они точно нормально подошли. Вот. Решили что-нибудь там химичить. Вот этим и займемся в пятницу, получается. Сегодня у нас среда. Продолжение следует. Вот на своей улице, где дорога условная, покажу, как это все звучит во всей красе. Я думаю, все слышат. Так быть не должно. Сейчас вот еду как раз к мастеру. Он согласился меня принять. Главное успеть. Уже осталось 17 минут. Тут у нас переезды могут быть закрыты. Хоть бы успеть. Вот он, виновник торжества, который бьет об эту чашку. Вот тут видно прям, как она натерла здесь, да? Но звуки такие, конечно, жесткие. Ну, давай. Дальше разберем, дальше посмотрим. Ага, хорошо. Так. Ну, здесь вроде все ясно, да. То есть по-другому тут никак ничего. Все, дальше быть. Она никак. Да ёпта, театр. В общем, вся проблема в этом упоре, да, как правильно называется. Видимо, его качество оставляет желать лучшего. Хотя вроде Билштейн, да? Нет, Билштейн только стойки. Блядь, шайба же мешает. Типа эти Ленфердер, да. Да, Ленфердер. Вот шайба отсюда. Есть предложение вот сюда подложить резинку. Тем самым приподнять вот эту часть чуть-чуть выше, чтобы он там зажимало. Вот сюда небольшую резиночку положить и одеть сверху опору. Она вот так чуть-чуть приподнимется, хотя бы 2-3 миллиметра, и ее будет зажимать этого чашка. Хватит, да? Ну есть, да, что подложить? Да, поищем, найдем.
Что-нибудь найдем. Ну хорошо, давайте так и сделаем. Ну, а Что по-другому делать? как? Что Конечно. я их пока закажу, во-первых, где их А сейчас зачем? Если мы сейчас сделаем, тебе на этого надолго хватит. Ты будешь ездить аж до следующей замены. Ну, тем Она более. никуда не денется. Ну хорошо, Куда? хорошо. Куда ей там деваться? Вот, посмотри. Куда? Вот, отсюда она никуда не денется. Все. Здесь. Ее вверх зажмет, а это по этим прижмем. Все. Хорошо, без проблем, давайте так Будешь сделаем. ездить так же дальше. Главное, чтобы звуков не было. А какие тут могут быть звуки? Сделаем. Сейчас Ну хорошо, тогда. что-нибудь придумаем. Как вы видели, проблема была не в качестве оказываемых услуг сервиса, а именно в этих упорах резиновых. Они почему-то не того размера. Там оставался какой-то зазор. Из-за этого был этот неприятный стук. Сделали мне все. Отремонтировали. Там всего-то 1,5 миллиметра надо было подложить, чтобы все ужалось как следует. И не было этих стуков. Сейчас буду съезжать с дороги, можно будет послушать. Но звуков вообще никаких нету. Вот обычно уже на этом съезде стучало очень даже отчетливо. Теперь проблемы нет. Но что насчет этого думать, я не знаю. Скорее всего, качество Лемфердера, наверное, упало. Можно так сказать. А другого не дано попросту. Почему они так сделаны изначально, эти упоры. Почему они не ужимаются как следует. Что у них там с литьем или... Может, производство в Китае или что-то в этом роде. Надо это иметь в виду впредь. Сейчас для наглядности, как в прошлый раз, покачаю машину, чтобы послушать. Как я не пытаюсь, звуков нет. Он был где-то вот отсюда. Чувствовалась прям и вибрация, если руку приложить во время этого стука. Сейчас нет вообще ничего, ни с этой стороны, ни с этой. Это скрипит крыло, оно там где-то трет. А так никаких стуков, все отлично. Можно ездить.